быстрее ко мне! Быстрее ко мне, быстрее ко мне! Пожарные, если беда, пожарные помогут всегда. Если сирены зовут, пожарные придут. Красный большой грузовик примчится на помощь вмиг. Если случится беда, только скажи куда. Пожарные приедут даже спасти кота. Пожарные! Кто звал? Пожарные! Кто ждал? Пожарные! Если беда, Пожарные помогут всегда. Если сирены зовут, пожарные придут. Достанут шланг большой, пожар зальют водой. Лестницу поставят, чтобы повыше залезть. Самые сильные парни, такая команда есть. Пожарные! кто звал? Пожарные! Кто ждал? Пожарные! Если беда, Пожарные помогут всегда. Когда сирены зовут, пожарные придут. Если у тебя ожог, пожарный помочь тебе смог. Если нужно вдруг помощь оказать, команда тут как тут, их каждый должен знать. Пожарные! кто звал? Пожарные! Кто ждал? Пожарные! Если беда, Пожарные помогут всегда.